Добрый день, дорогие друзья, с вами Глицай Максим, и сегодня у нас 247-я лекция в курсе лекций, посвященных духовным целительским и иным духовным практикам. Лекция называется так: «Эти странные естественные реакции, кашель, чихание, боли в сердце и другие, проверьте их». Случаются такие странные реакции, естественные в кавычках, когда мы вдруг начинаем кашлять, чихать, у нас вдруг заболевает ни с того ни с сего сердце, в горле что-то происходит, глаза начинают жечь. В общем, мы, естественно, ссылаемся на усталость, погоду, весну, простуду, бог знает на что еще. Принимаем таблетки, пьем теплый чай и так далее, и так далее. В общем, если это повторяющиеся вещи, то я бы рекомендовал их проверить, потому что не исключено, что по вам кто-то начал работать, используя негативные, темные магические практики. И это, кстати, не шутка. Это, как это не печально, довольно часто встречающиеся вещи. Итак, что мы делаем? По традиции опускаемся в глубокую медитацию, для чего уединяемся, садимся, расслабляемся, начинаем дышать из нижней части живота, полузакрываем глаза, мысленно пропеваем звук «Ом» и представляем себе, что мы сидим на берегу любого водоема. Река, озеро, море, как вам удобно. Когда картинка стабилизируется перед глазами, то просим у Бога, Святого Духа, космоса, Вселенной, как вы считаете лучше, как вы считаете лучшим, чтобы вам показали причины этих странных реакций. Начинаем ждать, и где-то через 5-7 секунд первая причина появится перед вашим внутренним взором. Кстати, будьте готовы к тому, что причина это может быть весьма неприятной. Какой-нибудь нож, копье, стрела. Если вы это увидите, то значит по вам действительно кто-то работает, умышленно или неумышленно. То есть против вас используют темные магические практики. Сотрите то, что вы увидели, представляя себе, что у вас огромная теннисная ракетка. Если сразу не уходит этот образ, эта причина, то ваша ракетка как топором разрубите на несколько частей и опять сотрите, растворяя это в визуализируемой вами воде. И делайте до тех пор, запрашивайте и стирайте, пока картинки не перестанут появляться. Кстати, как только вы это сделаете, вы сразу же почувствуете легкость, кашель, чихание или жжение, допустим, в глазах тут же пройдут. И это, кстати, будет дополнительным подтверждением того, что по вам кто-то работает. В любом случае, друзья мои, у вас большая проблема, потому что если это не ситуативная какая-то вещь, а если это кармическая большая проблема, то есть вы встретили кого-то из вашего прошлого, из ваших прошлой жизней, с кем у вас тяжелая карма, скорее всего, связанная со смертью или с издевательствами над другим человеком, то так как это записалось в душу того человека, а ваша душа, соответственно, стала должником, то этот человек теперь, придумав любую причину, будет вам мстить и присылать подобного рода весьма порой неприятные вещи. Чтобы противостоять им, вам придется визуализировать периодически, допустим, раз 5 в день вокруг себя защиту, допустим, огненный шар. В принципе, сначала это можно сделать, садясь и расслабляясь, впоследствии вы сможете это сделать буквально на ходу. Делайте это в вечернее время, так как люди, занимающиеся темной магией, предпочитают работать ночью. Ночь их усиливает, а день, наоборот, ослабляет. Кроме того, если вы все-таки знаете, кто этим занимается, то я бы на вашем месте организовал некую чистку этого человека. И для этой чистки представьте, что вы, скажем так, получили некий энергетический чистящий шарик сантиметров в 20 величиной, сажаете туда в позе лотоса вашего обидчика и начинаете этот шарик раскручивать до максимальной скорости, ментальной, естественно, либо по вертикали, по спине вверх, по лицевой части вниз, либо по горизонтали, соответственно, в виде бублика, вставляя некий фильтр в этот бублик, на котором остается весь негатив, связанный с вами. И чистить вам придется этого человека постоянно,
по несколько раз в день, очищая его от темных мыслей, от темных настроений и вообще вот от всего темного, с чем он пришел к вам, с чем он, собственно, вас атакует. Кроме того, из личной защиты я бы еще посоветовал периодически также чистить и самого себя, потому что на вас могут сбрасывать, вам могут не только наносить энергетические удары, но и на вас могут сбрасывать негативную энергию, что весьма неприятно и, в общем, весьма болезненно. Плюс ко всему, периодически закачивайте, раз-два раза в день в себя позитивную янскую энергию, она также вас усилит, для чего вам необходимо визуализировать ярко-желтый сияющий шарик янской энергии, сантиметров 20 величиной, посадить туда себя в позе лотоса и раскрутить его так же, как и чистящий шарик, либо по вертикали, либо по горизонтали, до тех пор, пока ваша фигурка не растворится в этом сиянии, в золотом сиянии полностью. И вы, собственно, почувствуете в этот момент себя наполненным энергией, усилившимся, заряженным, радостным. Это будет означать, что вы получили большой объем энергии. Но помните, без защиты этой энергии вы рано или поздно ее потеряете, потому что человек, который вас атакует, пробьет вас, и эта энергия из вас выйдет. И перед каждым закачиванием энергии в себя проверьте себя же на наличие энергетических пробоев, так как в ином случае вся энергия, которую качаете в себя, будет из вас выходить. Для того, чтобы проверить себя на наличие энергопробоев, садимся, расслабляемся, представляем себе, что смотрим на воду. Энергопробои я представляю в виде воронок на воде. Если вы видите такую воронку, то выкрутите ее в обратную сторону до уровня воды и зафиксируйте эту картинку в вашем сознании. Если все нормально и воронка не возвращается, значит вы ее убрали. Если возвращается, повторите эту операцию еще раз. Плюс ко всему, положите перед собой чистый лист бумаги, либо обратите свой взгляд на светлую стену и попытайтесь представить свою собственную ауру. Если вы увидите, что ваша аура разорвана, пробита, либо вообще части ауры не существует, то сотрите мысленно эту ауру, представьте перед собой золотой поток, вытащите новую свежую ауру, сияющую золотом, и зафиксируйте ее в вашем сознании секунд на 10, на 15. Если аура не рассыпается, значит все нормально. Если рассыпается, повторите всю операцию до тех пор, пока она не перестанет рассыпаться. И в этот момент, кстати, вы почувствуете себя легко, хорошо, энергетически насыщенно. Друзья мои, вам придется, в общем, бороться с этим человеком или с людьми, которые осыпают вас негативной энергией, наносят вам энергоудары, возможно, очень долго. Я считаю, что это одно из тягчайших испытаний в жизни, потому что чувствовать вы себя будете не очень хорошо, я бы даже сказал, откровенно плохо. Врачи вам совершенно не помогут, вы можете обратиться к ним, они вас пустят по кругу, в конце концов все закончится терапевтом, который скажет вам: больше отдыхайте, я не знаю, займитесь спортом, меньше работайте, в общем, прогонит всю вот эту белиберду, которую медики очень любят. Это не помогает, это не работает вообще. Вам нужно энергетически защищаться, работать над этим, усиливаться, противодействовать атакам на вас, и только это сможет вас спасти. В противном случае вы можете очень сильно потерять ваше здоровье, а в критическом случае даже погибнуть. На этом позвольте данную лекцию закончить. Пару слов о книге, которую я не так давно написал. Книга называется «Теория и практика дистанционного исцеления и иные духовные практики». Выложена она на сайтах Ридера, Литрес, Озон, Амазон и на многих других. Дробно она выложена на моем сайте Медитация.ру. Читайте, исследуйте. Практики, которые там описаны, они помогут вам, накачивайте себя энергией и закрывайте свои энергопробои. Они у вас, увы, в данной ситуации неизбежно будут появляться. А также излечивайте себя от различных заболеваний теми техниками, которые описаны на сайте и в книге. А также ставьте лайки и подписывайтесь. Всего доброго, до следующей лекции.